Стояла перед командой две задачи. Выйти с первого места из группы и квалифицироваться. Одну из задач мы выполнили. Что касается выполнения второй задачи, то мне кажется, в принципе, было реально ее выполнить, но по разнице очков мы могли выиграть хорошую игру, которую мы играли здесь в Киеве с Хорватией. И по разнице очков возможно было занять первое место. Почему так не получилось? Ну, всегда, знаете, в таких играх что-то получается хорошо, что-то получается плохо. Мы здорово отыграли в защите, мы не дали Хорватии ничего сделать в нападении, мы полностью разрушили их нападение организационное, они не смогли использовать свой рост, они не смогли использовать свою мощь. Очень мощная команда, высокая. На каждой позиции у них есть большой игрок, который выше, выше любого нашего в этой же позиции. То есть все мы сделали правильно, все мы сделали хорошо, но э, с другой стороны не так сильно у нас сложилось нападение. И штрафные броски сыграли свою, мне кажется, огромнейшую роль в этой игре. 13 смазанных штрафных не позволили нам занять первое место в группе. Самая большая наша проблема, даже не столько в разнице первого и второго состава, сколько в нестабильности ни первого и ни второго состава. То есть мы не можем предугадать, как будут играть ребята. То есть нельзя предсказать. Вроде бы они тренируются хорошо, вроде бы все выполняют правильно, вроде бы все нас устраивает в игре, выходят и, и делают как бы все наоборот, и что-то не получается, и как и первый состав так и игроки, которые выходят на замену. И бывает наоборот, что тренировки просто валятся, все рассыпается, ничего не получается, никто не хочет работать, а игру показывают хорошую. Это непредсказуемость наших игроков, наверное, наш такой менталитет. Вот. И, на мой взгляд, то, что в этом цикле скамейка помогала, в некоторых играх это было очень хорошо. Взять игры с Австрией, игры с Венгрией. Запасные игроки очень здорово брали на себя инициативу, и мы не то что не проваливались, а мы и добавляли, добавляли в игре. Вообще, конечно, задача скамейки стоит хотя бы не провалиться, удержаться на том же, на том же уровне, чтобы дать отдохнуть основным игрокам. Но в некоторых играх, на мой взгляд, скамейка играла очень здорово и полностью оправдали наши надежды. Я очень был рад, когда Майк позвал меня в этом цикле работать с ним. Для меня это огромнейший опыт. И, и на мой взгляд, с каждым годом что-то что меняется. Нельзя сказать, что в прошлом году мы работали так же. В этом году кое-что изменилось. Были немножко другие и планы на игру, и задачи в тренировках изменились. То есть с каждым годом он что-то добавляет, что-то меняет, работать очень интересно с ним. И, конечно, это другое отношение к баскетболу. Самое главное, что есть у Майка Фротела, это любовь к этой игре, это постоянное, постоянное занятие баскетболом. То есть у нас практически нет свободного времени. Каждый момент Тренировки. Каждый момент в игре мы долго обсуждаем, очень трепетно относимся ко всем мелочам: кто где стоял, кто куда побежал. Каждое, каждое движение мы рассматриваем, расписываем, обсуждаем. И вот это стоит у него очень сильно отметить, потому что он обращает на самые маленькие мелочи очень большое внимание. Майк очень хотел занять первое место. И как тренер-победитель было видно это желание у него. Но как-то ну, не, не сложилось, что ли, и, и так удовлетвориться вторым местом. Конечно, мы сделали то, что должны были сделать, но это было как бы в сердце. Мы хотели очень выиграть. И это больше зависело от нашей гордости, сможем ли мы это сделать. Да, мы боролись, да, все настраивались на эту игру. И две игры с Хорватией, на мой взгляд, были одними из самых лучших игр в этом отборочном цикле. Ну вот так сложилось. В Киеве нам не хватило чуть-чуть для победы. И в Хорватии у нас был провал, мы догоняли, но опять же мы выиграли три четверти в Хорватии. И, но в одной, в одной четверти все сложилось, закончилась вся игра. Но было видно, что и ребята хотят выиграть. И все-таки у нас есть гордость, у нас есть будущее. Американская школа является одной из самых лучших, наверное, в мире, если не самая лучшая. И тренера с огромным опытом тренировок в NBA, работы с командами NBA, конечно, это очень большой прогресс для наших игроков. Они начали понимать, как выигрывать, они начали понимать, как работать, как строятся победы, из чего они строятся. И мне кажется, что это правильный выбор, и мы должны в этом в этом русле и двигаться. И единственное, что мне хочется, чтобы побольше игроков узнало, как это делается, как это делается в Америке, как это делается в НБА, как это делается в одной из самых сильных лиг мира.